Всем привет, ребятки! Сегодня ночью буду жечь костер. И сегодня буду показывать, как горит осинка, мое любимое дерево для ночного костра. Так, вот это деревце упало во время урагана. Там, кстати, до хрена попадало. Дров много. Может быть, еще елочек наберу. Ну, в общем-то, осинка очень красиво горит. И я покажу, как она горит. Приступим заготавливать дрова. Сейчас подготовлю. Так. Вот я тут заготавливаю мелкие сучки. Это вот крупные. Будем жечь сегодня. Вот это вот еловые ветки. Они горят жарким пламенем. Хорошо для розжига. Так, вот это вот осинка. Это вот мелкие сучки. А это крупные, чтобы долго горели. Так, кого-то я поджигаю тут. Неважно кого. Ладно, вот так вот разжигаю костер всегда. Хочу встретить Мишутина в Гадетке. Начинать надо с маленьких дровишек, потом подкладывать более крупные. Вот. И постепенно подкладывается все крупнее и крупнее. И вот кладется все крупнее и крупнее дровишки. Костер все больше и больше становится. Так, костерчик горит. Сейчас буду испытывать, как горит листва, ботва помидоров. Сейчас будет домовуха. Кто тут такой разлегся? Вот так вот горит осина. А вот эта вот осина не особо сильно стреляет. Вот такие вот искорки, когда осина горит всегда. Иногда в зависимости бывает от дерева. Бывает очень искрящиеся, бывает не очень. Вот такая вот красота. Открывается как фейерверк. Поэтому для костра ночного это идеальное дерево. Очень красиво, но рядом лучше, конечно, не сидеть, потому что, видите, иногда отстреливают угольки и может попасть в одежду и прожигает ее. А такие вот красивые искорки. Вот это вот другая партия дров.
Это уже чуть побольше так искрит. И вот эти вот угольки отлетают в стороны иногда. Вот так вот горит осина, как фейерверк. Все, костер догорает. Я пошел спать.